Роман Григоровичу. оцінюючи ситуацію ситуацию на фронте, политику сегодня пишет. Ось такий матеріал пише про те, що зараз дрони поклали край окопній війні в Україні. Видання акцентує увагу на тому, що суцільні лінії окопів зникли. Їх замінила смертельна сіра зона шириною до 20 кілометрів, де панують дрони. Українські офіцери вже називають це війною дронів проти дронів. Її постійна присутність безпілотників означає, що якщо підрозділ виявлений, вся зброя в цьому Районі негайно кинеться на вас знищувати, що різко ускладнює утримання позицій. І головним наслідком, як мова йде у цій статті, стало практично повне руйнування логістики. Дрони роблять майже неможливими ротації, постачання. Військові повідомляють, що машини не можуть під'їхати ближче ніж на 5-6 кілометрів, і решту шляху бійці змушені долати. Пішки ховаючись від FPV. це б'є по моральному духу, піхотинці, що просиділи. Ну, вла... ну, власне це позначається зараз на моральному дусі бійців. Я правильно розумію, що зараз якраз кількісна перевага, так, у тієї чи іншої сторони FPV дронів і дронів, вона і визначає ну, те, хто буде мати перевагу. Ну, не, не совсем так. Дело в том, что, в принципе, принцип окопной войны, он же и сохранился. Весь смысл окопной войны. Когда окопы одной и другой стороны, друг от друга, были там на несколько десятков или несколько сотен метров, и простреливаясь стрелковым вооружением. И в этой зоне, серой зоне, так называемой, нельзя было находиться ни одной, ни другой стороны. Любые наступательные <с операции с одной и другой стороны пулеметным, огнем, стрелковым вооружением просто нивелировались изначально. Любая техника, которая пыталась выйти в эту зону, опять же, несколько сотен, либо несколько десятков, либо несколько сотен метров между окупами, любая техника, которая выходила, она напарывалась на свои или чужие минные поля, потому что они были, это называлось полоса обеспечения, были просто проминированы. Вот это и есть окопная война, когда линия боевого соприкосновения просто не может двигаться ни в одну, ни в другую сторону. И нет механизма ее, так сказать, продавить или продвинуть. Почему? Потому что практически тотальное уничтожение с одной и с другой стороны. Сейчас это, это, это зона, серая зона окопной войны. Она просто расширилась за счет боевого радиуса беспилотников. 10-15 километров, грубо. То есть вот эта вот линия соприкосновения, эти, можно сказать, окопы, они сейчас просто раздвинулись на, на 10 километров. Вот эта серая зона, это сейчас 10-километровая зона. Естественно, где-то если выйти, то надо идти пешком, 10-15 километров несколько суток иногда наши бойцы идут выходят на определенную линию на какие-то позиции и вот эта серая зона она просто расширилась но идея крупной войны она осталась и с точки зрения допустим стратегии для нас это очень выгодно на данном этапе потому что наступательные операции планирует только Россия то есть они пытаются наступать значит они пытаются заходить в эту серую зону она сейчас называется Киу-зона. ну пусть будет так есть такой мем запустили силы беспилотных систему вот такую килл зону надо удерживать. И вот здесь уже вопрос в количестве дронов. Он может быть даже уходить на второй план. Почему? Потому что должно быть достаточное количество дронов. То есть, если у россиян их будет больше, допустим, какого-то достаточного количества то от них абсолютно никакого не будет. Сейчас на пальцах объясню. Если, допустим, на уничтожение одной головы российского поголовья этого скота надо, допустим, 5 дронов, то достаточно на там столько-то тысяч россиян, столько то десятков тысяч дронов. Все, больше их просто не нужно. И даже если у россиян их будет там в миллион раз больше, они не создадут той проблемы, которая могла бы переломить, допустим, положение на линии боссоприкосновения. Главное для нас в этом смысле не количество и не соотношение дронов на линии на, в этой зоне а достаточное количество с нашей стороны дронов для того, чтобы уничтожить одну голову по голове российского скота или там сколько сколько-то дронов на российскую технику, пусть это десятка дронов, это все просчитывается, это легко считается. И в принципе, если вот это достаточное количество есть, то все. У нас можно сказать, киузона на сто процентов замок будет замкнут. Единственная проблема во всех этих во всех этих мероприятиях возможность воздействия на зону э, разграничения со стороны авиационных средств поражений. То есть э, в основном это свободно падающие авиационные бомбы. На данный момент у россиян сейчас такой возможности нет, у нас тоже их сбрасывать именно на ЛБС. Значит, это э, КАБы, так называемые, которые сбрасываются раньше. Вот если мы найдем механизм, он единственный, по большому счету, сбивать надо носители, то есть сбивать надо самолет. Если мы найдем этот механизм, э, не дать возможности россиянам работать по линии было соприкосновения авиационными средствами, то, в принципе, килзона будет удерживать там не, не, один год. Это можно. А в это время раздал будет российские тылы, уничтожать российскую экономику. Именно через уничтожение российской экономики, развал Российской империи, который за собой потянет, мы развалим российскую армию. Ее даже разбивать не надо будет, она просто развалится. Потому что любая армия – это производное от государства. Нет государства – нет армии. Він Григорович, хочу, щоб ви прокоментували тему, яка вже кілька ну, днів в нашій мережі. Це те, що на авіабазі «Енгельс-2» помітили якихось 130 вантажівок. Супутникові знімки це показують, і от мета. Поки що не встановлена поява таких вантажівок, але е, аналітичні портали припускають, що е, це може бути пов'язано з постачанням зброї. Ну і так само ряд пабліків останні е, кілька днів пише про те, що потрібно бути уважними до е, повітряних тривог, які інформують про загрозу балістики, тому що ворог готується якраз до чергового масованого удару. Что до вантажек? яка может быть мета вот такой ихнюю кількості на нгс 2 Ну, если это средство поражения, то это могут быть либо ракеты для Ту-95, Ту-160, либо это могут быть авиационные бомбы, кабы, для, допустим, для тех же тушек, э, имеется в виду сушек, извините, э, Су-34, Су-35, туда так, часть тактической авиации перебазирована с Воронежа и Боисоглевска, именно в НГС, поэтому они оттуда заходят. Да, далеко, там 600 километров, но тем не менее они ходят и оттуда. Потому что здесь может быть и одна, и другая атака. То есть атака по линии соприкосновения с помощью Кабов. Ну и атака ракетами уже типа Х-101, Х-555. Да, ничего нового для нас, так сказать, это уже нет. Все прекрасно понимают, взлеты российских тушек могут привести к пуску ракет. То есть мы это прекрасно понимаем. У нас время есть, там больше часа, как минимум, есть время на реакцию, если это будет пуск ракет. Ну и та же самая картина по поводу Су-34, Су-35. Мы их видим по взлету, мы их видим по выходу, вопрос противодействия. Но он еще полностью не решен. Их надо сбивать. То есть либо уничтожать в самом Энгельсе эти сушки, либо на подлете сбивать. Опять же, для этого надо определенное количество вооружений. Ну, вернее, даже не количество, а номенклатура вооружений. Это должны быть либо СМТ, либо Патриоты с большими, с большими дальностями перехвата, либо это уже ні наземного воздушного базирования ракети уровня той же «Метеор» «М-120Д» з дальностями больше 150 п'яті другого варіанту що ні, ніхто не прийде стосовно систем ППО семпті т про які ну про постачання яких україна домовилася із францією в чому особливість цієї системи ППО? наскільки вона ну знову ж таки ефективно допоможе боротися із балістикою Ну, она еще не в серии, как минимум, это противобаллистическая номенклатура этих ракет, этих систем. Ракета Астер-30 в основном просто, она сейчас переоборудована в контактный удар, так называемый, то есть кинетический удар. Для чего? Оптимальный вариант как раз сбивать баллистическую ракету российскую, это как это делает ПАК-3 ракета в том же... Патриоте, то есть кинетический удар. Система должна рассчитать точку встречи, встречи точно, и в эту в точку встречи должна зайти противоракета и ударить по баллистической ракете противника. Вот, вот такой механизм. Потому что любой другой, используемый сейчас системами и той же СМТ, и теми же, кстати, частью российских С-300, С-400, это создание так называемой «зоны» облако поражающих элементов перед баллистической ракетой, которая, ну, она прошивает, ну, там 50 на 50. Ракета, допустим, заходит, любая баллистическая ракета заходит практически с гиперзвуковыми скоростями, понятно, в районе уже плотная атмосфера, там скорость сбрасывается до 2-3 махов, но кинетическая энергия самой ракеты дает возможность ей прошить это облако поражающих элементов, мало отклонившееся от э, траектории. А удары и для нас это так сказать неприемлемо, Потому понимая как как, как с этим бороться, а сейчас э, производители итальяно-французской СМТ, они пошли как раз по этому э, по, по этому пути, как это сделали в свое время с Патриотом с кинетическим ударом ракеты ПАК-3. То есть они создали новые ракеты, систему наведения, естественно, то есть именно доводки до ракеты до, не до непосредственного удара по баллистической ракете. И эти системы еще надо пробировать. Скорее всего, сейчас будут поставки, но это не сегодня, не завтра. Как они тут, допустим, их будет произведено определенное количество для это опытные экземпляры, так называемые, и их поставят нам так для это Предсерийная, да. А вот потом, если они себя хорошо покажут, естественно, будет доводка определенного времени. Потом там несколько, ну пусть там 8-10 систем нам будет поставлено. Но это, это такая далекая перспектива. Можно сейчас проговорить как о возможностях, но э, не конкретно там работа в ближайшие месяцы. Пане Григоровичу, знову ж таки от повертаючись до теми ризиків масованого комбінованого удару з боку РФ, наскільки він підвищується саме в ці дні? Про що ряд пабліків пише на однозначно діло, в тому що зараз іде давлення на українське суспільство, на українське воєнно-політичне руководство з силі капітуляції, от буквально до 21 первого числа, і, і росіянам треба подтвердить какие-то требования там Трампа, но эти требования связаны с капитуляцией Украины, остановки боевых действий, типа, для того чтобы не ввелись там некоторые санкции на Россию, ну, давят сейчас со всех сторон и естественно Путин давит на украинское общество, на украинское военно-политическое руководство с целью чтобы они пошли, мы все пошли на согласование именно этих требований капитуляции России которые они предъявляют Украине. Ну вот примерно так. Естественно, атаки будут постоянные сейчас вот в ближайшее время. Они будут пытаться выбить всю и вся у нас достать до нашей энергетики, до нашей инфраструктурных объектов. Но ну, задача у них чисто геноцид, террористическая геноцидная для того, чтобы подвигнуть капитуляции на московских условиях. Uh... На які ще знову ж таки, от якщо ми говоримо про ну є частина ІПСО, про що ви розповіли? Масований комбінований удар, до якого готується ворог, на що і ще можуть піти росіяни в цей період? Ну однозначно давіть на Європу. Не просто так, сейчас там взриваються деякі колії, літають безпілотники і так далі. Тому подобне. Для чого вони дають на Європу? Щоб Європа. отказалась от помощи нам, чтобы мы быстрее пошли на капитуляционные условия на московских. Ну, то есть так, такой такое давление будет, оно он же запущен, запущен этот маховик. Европейцы против этого пытаются бороться. То есть этот процесс. Ну, на, на давно у история с, зале, да, точно, с да, на польской залезницей, так? Давай Не, не, не последняя, так сказать. То есть они будут сейчас давить, причем это непосредственно уже работа. Военных это, скорее всего, грушники российские. Главное разведуправление Генштаба российского проводит такого рода операции, там, террористические, диверсионные, но это уже непосредственная боевая работа на территории Европы. Они ее включают как раз для того, чтобы надавить на европейцев, чтобы они отказались, чтобы нам сказали, все, ребята, сдавайтесь, мы вас поддерживать не будем. Или наоборот, мы вас поддерживать не будем, сдавайтесь. Ну, примерно так. Потому это из основных давлений. Ну, а дальше они будут Проводить боевую работу по линии боевого соприкосновения. для чего? Для того, чтобы побольше захватить территорию. А естественно, сейчас наше политическое руководство военное вряд ли в этом будут участвовать. Политическое руководство побежит рехать вопросы. Всякие вот эти турецкие воежи по подготовке контактов и так далее. Это как раз подготовка к капитуляции Украины. Она идет, надо четко понимать, нашему украинскому обществу, что политики все эти 40 разбойников либо бы, они проводят эту операцию дальше, то есть пытаются как-то устаканить эти условия капитуляции, чтобы украинское общество, украинская армия им голову не посносить. Надо быть четко к этому быть готовым. Ну что ж, будем стежить за ростом подій. Романа Григоровичу, еще раз дякую вам за цікаву розмову и за час, який знаходит для нашей глядацької аудитории. До скорой встречи уже у найближчий четвер. До свидания.